что происходит в ОДКБ, как ни странно. Ну вот, например, издание «Политика» пишет о том, что Лукашенко тайно передал Азербайджану оружие перед войной с Арменией, и из-за этого Пашинян объявил о намерении выйти из военного союза, посчитав это предательством. Вот буквально цитирую это издание. Какое будущее в ОДКБ? Что будет вот между Беларусью? А, и кстати, вот что очень важно, журналисты пишут, ну, конечно, что Лукашенко не пошел бы на этот шаг, там, не, не получив зеленый свет предварительно. От Путина. Как бы вы это прокомментировали? Ну, вероятно, это так и есть. Значит. Я думаю, что реакция Пушаняна совершенно справедливая, поскольку эта организация для него не дает ничего ровным счетом, И рассчитывать просто, что вас, конечно, дружба с Москвой и поставки там, газа, там, электроэнергии, и что там еще значит, это спасут, значит, они на ну, протяжении уже многих лет. Понятно, что это все равно Россия использует Путинская Россия использует это дело как создание зависимости. Поэтому понятно, что Пашинян ведет плавную, но очень последовательную линию. На отделение, значит, ну, прекращение зависимости в разных сферах жизни, в том числе и в военной сфере, от Путинской России. Я считаю, что это правильная, плавная позиция по созданию так сказать, себя более независимой и формированию новых друзей. И, конечно, Армения много очень ориентировалась на свои диаспоры, а главная диаспора это в России и в США, в Лос-Анджелесе, но ну, третья еще во Франции. Поэтому эти, конечно, страны для нее ключевые, поскольку эти диаспоры всегда так сказать, были донорами, донорами во многих проектах, включая инфраструктурных проектов в Армении. Поэтому, поэтому я думаю, что это плавная, плавная позиция. Но главное, что совершенно здравая позиция у руководства Армении. По признанию международно признанных границ Азербайджана и Армении, значит, то, что уже с согласился. А дальше уже это создание мира, это, значит, конечно, мирный договор на основе взаимоприемлемых соглашений. Тут это совершенно от, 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 отличается, там нет, так сказать, скажем, агрессии одной стороны против другой. Есть давно не отрегулированный территориальный конфликт, значит, который может быть отрегулирован при поддержке страны, и поддержке Украины, и поддержке Армении в строительстве уже своего демократического государства. Поэтому я вижу, что они этот путь выбирают. Скоро в Штатах выборы, значит, дебаты соответствующим образом будут там в конце, по-моему, уже этого месяца, да, вот в конце этого месяца и там в сентябре там в два, в два этапа будут эти дебаты. И вот о чем пишет пресса в последнее время, я обратил внимание, нарратив следующий, значит, что состояние Байдена ухудшается, то есть, вот цитирую, цитирую западные СМИ, состояние Байдена шокировало союзников на саммите G7, он хуже, чем когда-либо был. И об этом состоянии не только его платный конкурент да, дональд трамп говорит и постоянно толкает эту мысль в прессу но и сама пресса об этом бесконечно пишет и без и, и без трампа плюс значит у него там проблемы с сыном судебный процесс у трампа есть проблемы у него тоже там кейсы и так далее как вы это все видите как будут события дальше развиваться и что будет после этих выборов как изменится мир и повлияет ли повлияет ли эти выборы на на ситуацию в украине Предсказать это очень тяжело, значит, но э, в отношении, в отношении э, самочувствия президента Байдена, мне кажется, бессмысленно скрывать, э, что, что у него самочувствие не самое лучшее. Поэтому пресса, а в Америке, понимаете, пресса свободная и кусачая, поэтому, безусловно, там никто, никто даже не задумывался, что-то такое там скрывать. Вот. Но вопрос главный, который вы задаете, что будет дальше? Значит, безусловно, рейтинги обоих кандидатов близки друг к другу. Значит, хотя многие считают, что Трамп неизбежно победит, но проблемы, которые вокруг него, вокруг Трампа существуют, я имею в виду все эти уголовные дела, а теперь он еще признан еще виновным по уголовному делу решением, решением присяжных. Значит, что ну, в американском сознании это, так сказать, серьезный такой шаг. Поэтому многие, особенно не фанаты Трампа, а те не определившиеся, могут не голосовать за него. Поэтому у Байдена есть хороший шанс победить их рейтинги даже сейчас, значит, они не далеки друг от друга. Но что касается ухудшения, ухудшения здоровья, значит, ну, будем считать, что это временно. И посмотрим, как это будет вести себя сейчас на э, вот этом э, предстоящих дебатах в конце июня, да, которые обещаны были. Посмотрим, как это будет. Значит. После этого можно будет судить. Значит, ну, что будут делать демократы на своем, на своем конгрессе, значит, когда вот там в конце июля или начале августа по определению уже официальному номинированию кандидата от партии. Это вот будет, я понимаю, так, в ближайший месяц и определяться, значит, да. Э, ну, мне сейчас сложно сказать, значит, какие-то альтернативные варианты у демократов будут, ли какие-то альтернативные варианты у демократов, по-моему, -по -по там не очень-то они существуют. Вот, поэтому это очень будет интересно, интересное, интересное наблюдение. Последний вопрос. На Украину как-то повлияет, если Трамп победит или если победит Байден? Повлияет, повлияет, повлияет. Значит, ну, смотрите, я вот уже несколько раз призываю говорит, в ваших канале, и в других, значит, говорю о том, что чтобы мир избавился от угрозы путинской, нужна победа Украины. Ну, это украинское руководство, украинский народ так считает тоже, значит, для того, чтобы это сделать, нужно удвоить помощь Украине. Вот поэтому, если выигрывает, выигрывает Байден, который ведет линию аккуратную, поддержку, последовательную поддержку Украины, но на, на уровне вот там, том, котором сегодня есть. И нужно будет убедить Байдена о том, что нужно эту помощь удвоить. Возможно ли это? Думаю, возможно. Вопрос, если побеждает Трамп. Его высказывания в отношении, что он сейчас надавит на Украину и в течение там, двух дней война закончится, точно, там, а фактически, прекратит помощь, значит, да, да, конечно, я думаю, что это популизм. Значит, да, но Байден не будет делать ничего конкретного, поскольку Конгресс очень силен в этом вопросе, и республиканцы, которые в том числе будут поддерживать, поддерживать Трампа на его, его позиции по избранию, они все равно будут требовать поддерживать Украину. Но уровень поддержки, мне кажется, будет небольшим. И он будет всячески, всячески маневрировать для того, чтобы заставить, как он выражается, европейские страны платить за свою безопасность. Европейские страны понимают это, они уже начинают инвестировать, причем сильно увеличить свои расходы, но для того, чтобы это сделать быстро, я имею в виду увеличить поддержку Украине, без Соединенных Штатов они не смогут. Поэтому ситуация с Трампом будет гораздо хуже, чем с Байденом. Я имею в виду с точки зрения скорости и объемов э, поддержки Украины.